Всем привет! Сейчас я покажу вам, как можно быстро сделать надежную скрутку для антенного кабеля. Как соединять кабель я показывал в других видео. Это вариант, если у вас вышел из строя антенный делитель или ответвитель, вам в данный момент нечем его поменять, но телевизор хочется смотреть уже прямо сейчас. Скажу сразу, скрутка – это неправильно. Но если нет другого выхода, то стоит попробовать. Ну и иногда лучше хорошая скрутка, чем плохой делитель. Я уже подготовил зачистить кабеля. Как зачищать кабель я уже показывал, снимал видео. Ну, и чтобы вам не было скучно смотреть, пока расскажу анекдот. Израиль, сидят на лавочке два пенсионера, выходца из Советского Союза, дедушки общаются, и один другому говорит, вы знаете, я смотрю российское телевидение, так и там говорят, что на территории Украины российские войска воюют не с украинцами. Да, а с кем? С войсками НАТО. И шо войска НАТО? Ну, они пока еще не пришли. Так. Значит, скручиваем оплетку трех кабелей и фольгу. Фольгу, в принципе, можно обрезать. Потом скручиваем центральную жилу. Берем изоленту и аккуратно закручиваем. Есть еще один маленький нюанс эта скрутка э, в таком виде будет надежно работать в том случае, если у вас антенна без усилителя, ну то есть через нее не проходит питание, тогда никаких проблем не будет. Но если у вас э, в антенне есть усилитель, то необходимо будет ставить сепаратор. Ну, чем дальше в лес, тем толще партизаны. Допустим, этот кабель у вас идет к антенне. Это два на телевизоры. На одном из них у вас стоит блок питания. Если у вас стоял делитель, который пропускает питание по одному плечу, то он автоматически пропускал питание только на антенну, и оно не шло в кабель на второй телевизор. Поэтому вам нужно поставить на второй телевизор сепаратор. Сепаратор это блочок, который отсекает напряжение, которое идет на антенну от телевизора. То есть у вас здесь стоит блок питания, с которого идет питание на антенну. И здесь вам просто на втором телевизоре нужно поставить такой же блочок ну, без провода его можно отрезать. Все в таком виде эта конструкция будет работать. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего доброго, удачи!